с 1 июля в нашем городе Лозовая водоканал будет производить начисления по новому утвержденному тарифу. На централизованное водопостачание цифры называют с НДС 8 гривен, округляем, да, 45 копеек. На централизованное водовидведение 9 гривен 80 копеек. Основной отличительной особенностью тарифа является то, что он стал единый для всех групп потребителей. У нас есть три строки. Это население, это бюджетные организации и это прочая группа потребителей, ну, мы их называем хозрасчет. Новый тариф предусматривает одну группу потребителей, просто абоненты водоканала по услугам водоснабжения и водоотведения. Таким образом, неважно кто это, магазин констоваров, население или ЛКМЗ, или бюджетная установа, все воду будут покупать по, по одному тарифу. Значит, что это дает для населения? Для населения, ну, наверное, к сожалению, это дает увеличение стоимости. Для бюджетных установ это почти ничего не дает, небольшое увеличение. А для юридических лиц, для прочих потребителей это дает на 2 с, с копейками гривны даже удешевление. В Украине создалась национальная комиссия, которая осуществляет государственное регулирование в сфере коммунальных услуг. Эта национальная комиссия забрала у местных органов власти большинство как бы, полномочий по регулированию предприятий, подпадающих под лицензионный вид деятельности. Наш город Наш водоканал, Лозовая водоканал, подпадает под это лицензирование. И поэтому мы вот с 2012 года предприятие стало отчитываться перед национальной комиссией, по утверждать планы, утверждать программы, И они, соответственно, контролируют наше предприятие. По нашим расчетам, которые мы туда предоставили, национальную комиссию. Были сделаны проверки этих начислений, Несколько раз наша команда предприятия выезжала в Киев для объяснений, для исправлений и так далее. Результатом этой длительной работы есть постанова, которая у меня в руках, можно ее вам показать, номер 630 от 30 мая 2014 года. по 630 постанове, которая регулирует отношения по водоснабжению и теплоснабжению, четко написано, что выробник должен за, свои кошты проводить поверку счетчиков. Так вот, в новом тарифе, уже который порядок его формирования опубликован, эта статья уже внесена наконец-то. И как только мы вот это все докажем, то в городе счетчики будут будет поверять водоканал. И последнее важное, что касается тарифов. Этот тариф он называется на централизованное водопостачание и водовидведание. Расчет этого тарифа предполагает затратную часть сугубо до фундамента здания, сооружения или помещения абонента для жителей многоэтажных домов. Ну, прежде всего, это жильцы, которые живут в домах коммунальной властности которые стоят на балансе КПЖУК, хотя сюда подпадают и ЖСК, и ОСББ. Вот. Для них тариф этот временный. Есть тариф, который еще называется на послуги извода водопостачания и водовидведения. Ключевое слово – послуги. Это слово, которое добавляется у нового тарифа, оно отражает еще одну затратную часть, которая состоит из тех затрат, которые необходимо сделать, чтобы подать воду от фундамента здания до краника абонента. Сейчас нам Национальная комиссия доручила до 15 июля рассчитать, подготовить расчет дополнительного вот этого тарифа на послуги с водопостачания этого водовидведения. Как бы планируют они до осени проверить эти все наши расчеты и затвердить. И таким образом для жителей многоэтажных домов тариф после этого будет еще увеличен на вот какую-то составляющую, какую я пока не знаю. Но это как бы все в будущем. Поэтому до этого утверждения тарифа на послуги с водопостачанием, водоканал будет предоставлять услуги жителям многоэтажных домов, ну, получается как бы себе в убыток. Значит, этой же постановой, которой, вернее, порядком, который утверждаются эти тарифы, предусмотрено, что при увеличении затратной части более чем на 5%, Национальная комиссия автоматически, если мы доказываем это, показываем, автоматически они нам будут корректировать этот тариф при наличии да, доказательной базы. У нас единственный источник пока значит, водоснабжения – это покупная вода у Харькова водоканала, которую мы пока еще покупаем по тоже старому тарифу. Харьков водоканал заканчивает, насколько я знаю, расчеты воды, которую он отпускает для жителей города Харькова и для нас в том числе, как оптового покупателя, и тоже будет доказывать в нацкомиссии свою свои тарифы. Как только Национальная комиссия утвердит для Харьководоканала тариф для города Лозовой, думаю, это сразу может повлечь и очередное как бы, ну, повышение тарифа, который уже принят.